всем привет, с вами Айман Ескараева, юрист в Дубае. Сегодня я затрону тему наследства, о том, как получить наследство на территории Объединенных Арабских Эмиратов. Прежде чем оформлять вообще процедуру, начинать инициировать, если у вас есть какие-либо родственники, которые оставили вам наследство, на что обратить внимание и с чем вы столкнетесь, я расскажу в этом видео. Итак, первый вопрос, друзья, который должен вас волновать вообще в целом. Во-первых, наличие у вас документов. Есть ли у вас свидетельство о регистрации смерти лица, который оставил наследство? Документ должен быть нотариально заверен, легализован в установленном порядке для действия его на территории Объединенных Арабских Эмиратов. Также необходимо подтвердить родство. Это может быть свидетельство о регистрации брака, если один из супругов претендует на наследство другого. Это должно быть свидетельство о рождении детей. А также вам необходимо два свидетеля, которые могут подтвердить родство согласно исламскому праву, если покойный не оставил завещание. Вторым немаловажным вопросом, друзья, является вообще само по себе, какое именно имущество в наследственную массу входит. Если это, например, автомобиль, или банковский счет, или недвижимость, то у вас процедурно будет соответствующим образом решение исполняться. То есть для того, чтобы переписать на ваше имя банковские счета, либо наследники могли получить квартиру, соответственно, нужно обращаться в разные органы после того, как будет вынесено решение в отношении вступления в наследство. Еще одним важным вопросом, друзья, является, где находится ваше наследственное имущество. И я сейчас говорю в целом, говоря об Объединенных Арабских Эмиратах, останавливаюсь именно подробно на том, какой Эмират. Если это, например, Эмират Дубай, это будут определенные свои процедуры, согласно внутреннему законодательству Эмирата Дубай. Рас-Аль-Хейми чуть отличается, в Шардже и в Абу-Даби также имеются свои небольшие, но особенности, поэтому очень важно понимать, в каком Эмирате вы будете оформлять наследство. И это также очень важно, когда вы определяете юриста, который будет заниматься, поскольку специфика законодательства того или иного Эмирата все равно имеет свои особенности. Сколько наследников остается, а также как давно произошел юридический факт смерти наследодателя. Это тоже немаловажные вопросы, которые влияют в целом на саму процедуру, возможность определения объема и работы по данному делу. Еще одним последним, наверное, вопросом хотелось бы отметить именно страна гражданства и являлся ли покойный резидентом Объединенных Арабских Эмиратов. Все эти вышеперечисленные вопросы имеют важное значение для того, чтобы уже можно было оценить объем, степень, возможно, сроки того, как быстро и легко вы сможете оформить наследство на территории Объединенных Арабских Эмиратов. Друзья, это была основная информация по оформлению наследства и к чему готовиться до того, на какие вопросы ответить, если вы будете инициировать процесс принятия наследства на свое имя. Подписывайтесь на меня на инстаграм-канале, ставьте лайк этому видео, подписывайтесь на меня на YouTube-канале, если вам интересно концептуально вообще какие-либо вопросы по законодательству Объединенных Арабских Эмиратов. Также на телеграм-канал подписывайтесь, если у вас есть интерес по мониторингу изменений в законодательстве ОАЭ. С вами была Айман Ескараева, юрист в Дубае.